За 12 месяцев прошлого года совершено 586 преступлений, что на 79 меньше, чем в 2023 году. Общеуголовной направленности совершено 573 преступления. Среди них 8 убийств, раскрыто 3. Отмечается также снижение количества тяжких телесных повреждений с 7 до 5 фактов. Сохраняется устойчивая тенденция по снижению количества похищений человека с 3 до 1. Число тяжких и особо тяжких преступлений сократилось. За отчетный период зарегистрировано 205 преступлений. Преступлений против собственности совершено 125. Количество грабежей значительно уменьшилось. В прошлом году было совершено 5, когда за аналогичный период 2023 года 14. В сфере преступлений против общественной безопасности и общественного порядка зарегистрировано 269 фактов, раскрыто 267 или 99,2%. Что в структуре преступлений общественной безопасности, как и прежде, преобладают преступления, связанные с незаконным оборотом наркотиков. Количество выявленных фактов, которых составляет 183 против 211, или на 28 фактов меньше. Уменьшилось количество незаконного ношения и хранения оружия с 73 до 63, что на 10 фактов меньше. В 2024 году к уголовной ответственности за совершение преступлений привлечено 466 человек. Выявлено 183 факта незаконного оборота наркотиков. Проведена существенная работа по изобличению преступных групп. В прошлом году 25, за аналогичный период 2023 года 17. Как и прежде, доминируют синтетические наркотики, такие как метадон. Количество изъятого по стране составляет 1 килограмм 680 грамм. За аналогичный период их было изъято 2 килограмма 565. Анализ свидетельствует о популяризации такого наркотика, как мефедрон, что подтверждается изымаемыми массами, так как за 12 месяцев 2024 года его изъято 9 килограмм 386 грамма. Увеличилось количество изымаемого мака наркосодержащего. Его изъято 537 корней. За отчетный период по материалам проверок Управления экономической безопасности и противодействию коррупции было возбуждено одно уголовное дело. Сумма штрафов по административным правонарушениям составила 24 600 рублей. За прошлый год не было выявлено ни одной несертифицированной алкогольной продукции. Управление экономической безопасности и противодействию коррупции МВД также занималось выявлением незаконно подключенных майнинг-аппаратов. В целом по республике было изъято 1392 аппарата. Одним из приоритетных направлений ГАИ является уменьшение количества ДТП. Так, за прошлый год зафиксировано 161 ДТП, погибло 48 человек, 175 пострадали. За аналогичный период 2023 года произошло 186 ДТП, погибло 57 и 264 человека пострадали. За отчетный период Госавтоинспекции Республики выявлено 93 005 нарушений правил дорожного движения. За аналогичный период было 79 624. Из них в нетрезвом состоянии 2413, что на 2250 меньше, чем за аналогичный период прошлого года. Основными причинами ДТП, как и прежде, являются нарушение скоростного режима и выезд на полосу встречного движения. За 12 месяцев 2024 года лишены права управлять автотранспортным средством на разные сроки 1972 водителя. За аналогичный период было лишено 1421, что на 551 больше. В рамках реализации среднесрочной целевой программы по обеспечению безопасности дорожного движения МВД приобрело новые камеры. Порядка 10 камер будут установлены в Гудаутском районе, сообщил исполняющий обязанности заместитель министра внутренних дел Беслан Чкадуа. Причем 10 это уже совсем новые аппаратно-программные комплексы, которые выявляют не только нарушение скоростного режима, но и видят пересечение сплошной линии, которые видят непристегнутый ремень, использование телефона водителем и так далее. То есть комплекс, достаточно широкий спектр выявляет нарушений. За нами теперь для того, чтобы улучшить работу госавтоинспекции, мы еще помимо поста Приморск добавляем пост Бомбора, устанавливаем там мобильный комплекс выявления правонарушений. Соответственно, все посты могут видеть онлайн те нарушения, которые будут происходить на дороге. Мы будем все-таки поэтапно переходить на, как говорится, техническое обеспечение, то есть полное техническое обеспечение, чтобы минимизировать контакты наших граждан, участников дорожного движения с сотрудниками госавтоинспекции, так скажем, на дорогах, для того, чтобы за нас это делала техника, но когда техника фиксирует, от нее уже никак невозможно будет уйти от наказания. Соответствующим образом это касается не только Гудаутского района, это касается всей Абхазии, то есть эти камеры
И все эти системы устанавливаются по всей трассе. Мы сейчас... МВД подготовила поправки по ужесточению порядка выдачи лицензий на приобретение короткоствольного оружия и по ужесточению разрешения на ношение оружия, которое будет направлено в парламент. Разрешение на ношение тоже подразумевает особый порядок его ношения и перемещения. Оно должно быть в разобранном виде, должно быть в кобуре, должно быть скрытого ношения. То есть сегодня у нас есть механизмы, но там штрафы были смешны, там до 300 рублей. Мы, значит, предлагаем увеличить, сделать штраф от 6 до 9 тысяч рублей, от 100 до 150 МРОТ, с изъятием и конфискацией этого оружия, с аннулированием лицензии на срок до 2 лет. То есть, ну, это уже существенные суммы и наказания, то есть человек лишний раз задумается. Также мы ужесточаем санкцию за использование, за применение там, оружия, которое имеет разрешение, там, стрельба, допустим, в городе, или стрельба там, в каких-то местах, не отведенных для этого специально. Там тоже штраф был там, от 150 до 300 рублей, если нет там, уголовного деяния. Соответственно, ну, это тоже смешные цифры. Также предлагается увеличить с 6 до 9 тысяч с лишением, изъятием оружия и на 2 года. И, соответственно, лицензии и самого документа на ношение. Исполняющий обязанности министра внутренних дел Роберт Киут поручил руководителям районных подразделений усилить работу по выявлению незаконного оборота оружия. Появляются люди в различных увеселительных, общественных местах там, и всех других, где даже в местах, где у нас в учебных заведениях, школьных, дошкольных, люди позволяют себе появляться с оружием. Я считаю, это категорически запрещено. И надо обращать внимание, не стесняться подходить, не бояться подходить, спрашивать, почему он там с оружием. Даже если имеет разрешение, надо все равно проводить предупредительную работу. Я еще ни разу не слышал ни одного материала, где мы, вот даже согласно действующему законодательству, к административному штрафу хоть кого-то привлекли за нахождение не в положенном месте, так скажем. Есть у нас такого рода выявления? Нету. Мы просто можем единственное, как не имеет разрешения, понятно, привлекая. Но в остальном появился в кафе, в ресторане с пистолетом, мы к нему не подходим. Подходим без разрешения, ничего не говорим. Но есть же определенные хотя бы какие-то законные механизмы, мы их тоже не применяем. Это есть практика наша, которую мы сегодня видим. Далее руководители районных подразделений МВД отчитались о проделанной работе за 2024 год. Итоги встречи подвел исполняющий обязанности министра внутренних дел Роберт Киут. Есть хорошая динамика и есть перспективы на ее улучшение. Это оперативная обстановка. И потому сегодня никто, скажу вам так, даже любой твой друг, товарищ, там, не знаю, тем более партнеры наши, они бы так активно нам, наверное, не помогали бы, если у нас не было бы результатов. С учетом наличия них, мы, соответственно, сегодня имеем возможность говорить о том, что все, что мы сегодня получаем, оно работает, и оно сегодня дает результат. Наши ребята, сотрудники, должны проявлять более качественную работу, так как имеют возможность многие, фактически весь молодой коллектив сегодня Министерства внутренних дел, а это молодой коллектив достаточно, в свое время получил квалифицированное образование в вузах Российской Федерации. Но это пока еще ни о чем не говорит. Практика, которую они должны получить на местах, она должна исходить от вас, руководителей, уже имеющих опыт в той или иной сфере деятельности. Так что не стесняйтесь передавать опыт молодым ребятам. В завершении совещания Роберт Киут поручил усилить работу по всем направлениям. Алика Трапшна Ашхинджерия, на Соцулуке, Абхазское телевидение.